Приветствую, с вами программа «Отражение», я Оксана Пилькина. И сегодня мои гости Евгений Фриндленд, руководитель общественного движения «Экополитика», и Алена Алмазина, общественный деятель, волонтер. А у нас приятная тема встречи. Это бардовский фестиваль, который состоится в сентябре уже буквально на днях в Исхаре. Место встречи изменить нельзя. В прошлом году он не проводился, в этом году все-таки решились его провести. Количество участников, все подробности, все скажу. интересно. Да. Ну, э, наш фестиваль называется «Осенний Исхар». Вот по традиции когда-то он проводился на партизанской поляне. Вот сейчас оргкомитет принял решение, мы его перенесли вместе с властями города Чугуева, они нам во всем помогают. Большое им спасибо районная администрация. Вот мы проводим его э, в, под Чугуевом. Есть такое место Фигуровка. Вот и там база ХПИ. Вот мы на этой базе ХПИ проводим наш фестиваль. В том году действительно его не было. В этом году мы сказали все. В этом году мы обязательно мы проведем. Так сказать, народ должен знать, что все хорошо, все замечательно, СХАР состоится. Все. Количество участников? Ну, планируем. Обычно где-то от 500 до 1000 человек приезжают к нам. Вот. Ну, я думаю, что даже вот сегодняшняя напряженная какая-то ситуация, которая есть в нашей стране, я думаю, не помешает нам опять собрать тех людей, которые любят авторскую песню. Вот. Приедет клуб Висбора, вот. к, нам, к нам приезжают гости из разных городов Украины, вот. к нам приедет Витя Барак, к нам приедут, мы надеемся, на Вадика Гефтера, вот, мы рассчитываем, есть такая восходящая звезда сейчас бардовского движения Алеша Казнец. Ну и так далее. Еще ребята к нам подъедут, дипломанты Грушинских фестивалей, там должна приехать Таня Кейщук. Вот, так что ждем, ждем, надеемся, что Харьков нас поддержит, что Харьков к нам приедет. А россияне будут? Да, будет. У нас приезжает к нам организатор Воронежского фестиваля «Рамонский родник». Вот, Александр Ефремов, это наш старинный приятель, вот, как говорится, и он всегда нас поддерживает, он у нас был на юбилее нашего клуба, клуба Висбора, вот, и он сейчас тоже к нам приезжает, мы не знаем, один или в делегация, но, в общем, обязательно будут с России люди, которые хотят быть вместе с нами. Заключительный, кстати, гала-концерт, кто не попадет к нам на фестивале СХАР, кто не попадет к нам, тот может прийти к нам на заключительный гала-концерт в оперном театре в Малом зале. Это сейчас называется театрально-концертный центр. Вот. И там в 6 часов вечера, пожалуйста, мы всех приглашаем в воскресенье 13 числа. 11-12 фигуровка, база ХП 13 э, Малый зал оперного театра в 6 часов вечера. Но прежде чем попасть в фигуровку, насколько я понимаю, нужно еще пройти народный конкурс от Шевченко? Или там как не совсем так, да я вместе... Значит, там есть такая, такой момент. Есть э, На ИСХАРе будет обязательно конкурс э, фестиваля ИСХАР. Вот, на Исхаре будет там Чехана, очень интересная, смешная. На Исхаре будут выступать сольные концерты мастеров. На Исхаре э, будет свободный микрофон, где каждый может выступить. И на Исхаре будет проводиться один из этапов э, конкурса Сада Шевченко, про который расскажет вам Алена. Вот это лучше всего она сделает. Ну... Название вот оно вроде бы как не затейливое, но там есть какой-то смысл, да, да вот тайный там... спрятан. Расскажите. Да, ну вот во-первых я хочу рассказать историю, как мы это создавали сад Шевченко с Женей вместе. То есть мы началась идея с того, что что-нибудь провести в саду Шевченко как любимое место отдыха харьковчан. И вот думали или караоке, или чтобы люди, которые патриотично настроены, могли свои мысли выражать, или вообще проявиться таланты какие-то народные. Где такую площадку найти, как это сделать. Вот, потом эта идея выросла в создании конкурса. Сначала э, думали барды-поэты, потом появилась идея пророк и рэп, и потом еще добавились гуморески. И вот по этим всем пяти направлениям э, мы как раз ищем народные таланты. То есть мы их сейчас ищем, собираем от... Э, восемь, от 16 лет даже это. Любые харьковчане, жители области. Мы раздали эти плакаты, поговорили с областными управлениями культуры, которые собирают из области. Тоже поддержала нас обла администрации, город администрация. И мы на волонтерской основе с Женей ходили по всем структурам, разговаривали, искали спонсоров, договаривались с залами. Вот. И родился такой, он появился большой вот этот конкурс. Первые финалы, первые этапы, которого проходили ходят на Исхаре, это по бардам и поэтам, и, и, и рок и рэп будут проходить 19 и 20 сентября вот в блюз-баре Кроссроудс, э, это э, кинотеатр Довженко. Там будут по каждому этапу э, отобраны 4 человека, финалистов, которые будут уже участвовать в общем гала-концерте 17 октября. Вот. Сав Шевченко, почему? Потому что ну, как место проведения, любимое место отдыха харьковчан. Во-вторых, это уважение Великому Кабзарю. Шевченко, который в тяжелые времена для своей страны, так сказать, свои, своим творчеством поднимал дух народа. То есть вот э, надо таких людей, которые верят в то, что все будет хорошо, и как раз их выводить на передний план. Вот это большое, э, как бы важное место в этом названии. И третий смысл ⁇ это миропонимание. Вот цитата, я даже не хочу называть чья, потому что так сложно звучит, но сам факт. Добрые сердца – это сады, добрые мысли – это корни, добрые слова – это цветы, добрые дела – это фрукты. Позаботьтесь о своем саде и берегите его от сорняков, заполните его светом добрых слов и добрых дел. То есть вот это глубокий смысл заложили в это. И придумали тему конкурса «Верю в себя, верю в себя, верю в Украину». И раскрытие темы является самым главным условием участия в конкурсе, который, кстати, будет двуязычный, и украинский, и русский язык. И поэтому толерантное отношение на нашей, так сказать, территории Харьковской достаточно сложной. То есть мы пропагандируем любовь к Украине, толерантное отношение ко всем и веру в то, что будет все хорошо. Ну, вы к нам пришли с гитарой, да. поэтому я предлагаю настроить всех наших зрителей да. на самые, что ни да. на есть, позитивный лад, и пусть все-таки гитара прозвучит. Да. да. Пусть гитара прозвучит. Это <coughs> песня Игоря Жука называется В Украине. На тому березі, де верба моя коси, де двоє коней, звелиши, лебедини? Так пахли медом, розкойолджені, пакоси. Це в Україні. Боже ж, це в Україні. Ти зачепились за хмари, а сакори, а зранку трави у каштовному камінні. там, де грудьми гадують небо, сині гори. Це в Україні, в рідній Україні. У тій єдині. І змаранірі ті ж сірі, де сі жита, а полин із борозини. Від кілька гірко відлітали ми у вирі, що й навряд сподівалися й весни, де погляд гост і палки мов віка Пісня може ти скалу розворушити І вже не думаєш, там бути чи не бути, бо то однаково, як жити чи не жити. У теплім вирію, удосталь, хліба й квіт, Все так же приязно. Смієць, сонце з неба, а ми співаємо слова із заповіту. І моволі приміряємо до себе, О, ті слова, вже кров не проливайте, і доволі проливалася до нині. серце просить, як умру, то поховайте. В Украине, в украине в Украине, в Украине, в Браво! Браво! И э, замечательная песня, знаете, ну, не будем лишних слов. А, раз уж такая патриотическая песня, Нет. не могу не спросить. Вы же не раз с концертами были, ездили в АТО для ребят. Как да. встречают, что просят петь? Ну, встречают просто, как родных. <связываем> Обнимаемся, там все целуемся. Такой, такой подъем духа такой. Вот, просят, все, вот и нравится им про войну поем, Высоцкого поем, на украинском мое поем, на русском языке поем смешные поем, про любовь поем, ну все, все воспринимается, все на ура, единственное, что просят, и вот тут, наверное, нужно к зрителям обратиться, тоже, раз уж пользуюсь случаем, просят гитары, тоже хотят петь, говорят, дайте, сейчас мы тут, вот, мы уже там и струны оставляли, а просят просто гитары, мы даже подумали, что мы в социальных сетях будем бросать клич, как-то там собирать какую-то денежку, бывшие какие-то гитары за недорого покупать и просто сейчас туда везти, потому что вот это надо, людям это нужно, люди понимают, что не только хлебом единым, что-то нужно такое, чтобы сели пацаны, песню спели и так Да, гитары нужны да. всем частям, да, это всегда, я да, тоже да. знаю, поэтому если да. у кого-то есть знакомые, да. которые мобилизованы или слушают и просят гитару, отправьте ребятам гитару, да, это да, отличная да. разрядка, да, сесть, да, да, спеть. Да, да. А, определенно вот данные фестивали, э, все-таки они направлены, э, ну, даже не направлены, они пользуются интересом среди людей, старшего возраста или очень много молодежи? Ну, конечно, от, что говорится, и до. <смех> <смех> Тут нету никаких возрастных ограничений. Естественно, приезжают очень разные люди, приходят на концерты разные люди. Ну и слава богу, раз жанр живой, значит, у жанра есть будущее. Потому что эти все песни, песни как молитва, на самом деле. Потому что вот если это хорошая песня, это фактически, она ведь уходит. И сто лет будут петь, и двести, и триста. Это как вот действительно такая... Молитва, потому что она поддерживает людей. Но вот у молодых есть потенциал вот такой бандовый, да, конечно, потому конечно. что знаете, но ну, сейчас принято ругать молодежь, они не, не, не такие не, как ну, мы, а все, они все, не как творческие. Как говорится, есть люди балласта, есть люди просто такие прометые, и все как всегда, как во все времена, я думаю, что ничем это не отличается. Главное вот, что я для себя вот понял, чем вот бардовская песня, что это такое? Это вот когда так Акуджава сказал такую фразу, ну, вернее фразу, это в стих у него был, называется он музыкант, и он там в стихе музыкант сказал, что э, там такие строчки, что музыкант, соорудивший из души мой костер, а душа ведь это точно ежели обожена. Справедливее, милосерднее и праведнее она. Вот это вот ради этого, и люди поют друг другу стихи э, читают, вот это ради того, чтобы обжечь друг другу душу, чтобы немножко... Душа стала справедливее, милосерднее и праведнее. Все, больше ничего. Ну, а вот сама э, аура вот этих исхаровских концертов, лес, костер, лес, комары, костер, определенное комары, комары, настроение. Да. Река еще все купаются. Да, бывает и 50 грамм народ выпивает, и чай пьют, и не только чай. Ну, Но это нормально. Это... Но это, оно не меняется? Оно вот не меняется, год, это, это... это традиция. И я думаю, что... Просто знаете как, свинья всегда лужу найдет. Если человек заряжен на что-то плохое, он и сделает плохое. А если люди заряжены на позитив, на общение, то в любой ситуации это просто действительно идет. Во-первых, это очень еще важно, что вот эти фестивали. Ведь у нас сейчас барьеры у всех. Мы не можем общаться, не умеем общаться. Прибежал, работа, дом, семья, телевизор, все. Ну, это еще разрушение каких-то барьеров. Тут люди находят родственные души, начинают потом по жизни, кто-то даже семьи создает, кто-то просто дружит, то есть кто-то находит то, что ему не хватает в жизни. Это очень важно, это, это здорово это так не встретишь. Ну, потребительское отношение все равно такое, бардовской песней на жизнь заработаешь, приходится искать, да, или это, это бард, ну, это, нормально, это, это нормально, что единицы э, в этом жанре, единицы в этом жанре, они зарабатывают, э, это Розенбаум, это был когда-то Высоцкий у нас, Экуджава давали концерты, и сейчас много, это же Митяев, Городницкий, Но ну, есть там целая сетка людей, Никитин, вот, э, в, Ки в Украине есть люди, которые могут себе позволить э, зарабатывать деньги именно бардовскими песнями, но в основном это все, конечно, мы где-то все работаем, а это все делается от души. Ну, вопрос: а зачем оно вам надо? Вот это ну, собирать, вести душа, душа просит этого всего. Вот она просто вот. Как бы, если бы не было позыва души, не было бы, конечно, никаких фестивалей, песен. Просто душа поет, а раз душа поет, нужно, чтобы найти своих людей, которых mm -hmm. тоже поет, или которым это надо. Ну, вот все, вот эта вот передача, вот эта вот эмоция каких-то, мыслей своих. Ну, все, с кем-то надо, как говорится, это все обсудить и поделиться. Ну, ладно, с мужчинами все понятно. Алена, почему вы в этом движении, почему бардовское движение, конкурсы, а вот я расскажу. Ну, во-первых, то, что я как бы в принципе разными проектами занимаюсь уже пять лет. И в принципе благотворительностью. Я всю жизнь в общественном движении. Там была в профсоюзах, потом другие организации. И делаю на весь город большие проекты там. И с детьми-сиротами, инвалиды, школьники и так далее. И тут мы с Женей нашли друг с другом поддержку друг в друге. Потому что мы понимаем, ну, это какое глобальное такое Мировоззрение, что э, место внутри человека оно занято или хорошим или плохим. Вот чтобы его не занять ненавистью, которая сейчас везде рассеивается, его надо занять э, эмоциями позитивными. Это культура. То есть это единственный вариант, который спасает от вот этой вражды, которая сейчас там навивается. И поэтому мы решили и сад Шевченко, и поддержать Исхар, и дальше из этого сада Шевченко делать общеукраинский проект. То есть чем больше человек занят, голова у него занята вот этим общением с позитивными людьми, то есть творчеством, дали тему, человек сидит песни придумает, тем меньше он смотрит негативное по телевизору, тем он меньше думает о том, что все будет плохо. То есть наша задача верой в то, что все будет хорошо и создать это счастливое будущее и как можно большему количеству людей, то есть тоже дать такое направление мысли. То есть позитивную ауру позитивную. Раскинуть. Не раскинуть только над Харьковом, но только и над всей Украиной. И, и дальше на Украине. А Харьков у нас сейчас как бы очень место, к которому привлечено внимание всей Украине. Мы между Россией, между Донецком. Я была на Западной Украине, они все спрашивают, вообще, как вы там живете? У нас от одной мысли, как вы там, вообще плохо всем становится. Потому что со всех сторон и, и как бы и разное население, и куча э, всяких мнений. Вот. И именно нас спасает то, что мы отвлекаемся совершенно на другие вещи. И это спасет и, и, и Харьков, и, в общем-то, всю Украину объединить может. Именно культура, которая в тяжелые времена, вот такие как Шевченко, выходят на первые планы и объединяют народ. Наша задача сейчас найти современных Шевченко, разных направлений, и именно культурный жанр, именно связан с речью. То есть барды, поэты, они все говорят. Вот, и они несут какую-то информацию, они несут веру в будущее. А не боитесь разных там провокаций во время проведения народных конкурсов? Ну, разные же люди Боженька бывают. Боженька есть там наверху, и он нам поможет. И вот. все будет хорошо. Он нас Когда любит, есть с нами Бог, хорошо. неважно, да, кто нам, против нас. Да, мы верим, что все будет хорошо. Конечно. Хорошо, а судьи кто? Кто будет отбирать О. юных и не очень юных это, дарований. Я, это, я сейчас. это сейчас Женя расскажет, потому что это очень у нас очень авторитетные, да, да, у нас лучшие, так сказать, люди нашего нашего Харькова. Вот, естественно, так сказать, во всех номинациях у нас, ну, все, везде знаковые люди. Я могу сейчас называть эти фамилии, может быть, для кого-то, так сказать, но для специалистов они много чего говорят. Можно зайти, кстати, на наш сайт и все это посмотреть. Mm -hmm. экополитика.com. вот, наш сайт. И там по каждой номинации 4-5 жюри, союз писателей Украины. Нина Сидоренко, Микола Побелян, Виктор Бойко, это, это, поэзия. Виталий Ковальчук, вот, Андрей Костинский, вот, это причем мы делаем так, что в этом конкурсе они дарят. Не просто там у нас только от спонсоров будут а, призы и подарки, мы еще делаем для, например, поэта мы книжку будем издавать, мы договорились, нам помогает издательство слова. Если для бардов а, нн студия а, Женя Емцов, мы с ним договорились, он будет нам записывать нашего чемпиона, значит, будет диск для человека. Вот. Ну так вот в каждой номинации рэп, рок, значит, юмор тоже. Мы все сделаем, чтобы людей пропагандировать, будем стараться их продвигать. И на телевидении, пусть так сказать, народ знает своих героев. Вот. Юмор, на какую юмор... тему сейчас шутят? Ну, мне как бы тема... Нет, ну понятно. Просто, знаете, как сейчас все, когда смотрят то комедий-клуб, то КВН, а эти шутки я вообще отметаю, но как это не юмор. Я думаю, что есть много достойных тем для юмора. Я думаю, что, тем более, Александр Гава у нас заслуженный артист Украины. У нас Женя Костенко, Евгения Костенко, это среди бардов. Она у нас там... То есть у нас везде очень достойные люди, и я думаю, что они отберут достойные... Ну, предпочтение дается именно юмору тонко, Естественно, смешно, да, а это должно быть, конечно, не чернуха, да, это будет что-то достойное, тем более, что у нас опять-таки мы все в русле «Верю в себя, верю в Украину». Это очень важно, это очень важно, посыл должен быть позитив. Люди должны понимать, что это позитив. Работает огромная команда людей. Вот Алена сказала, что мы это как верхушка айсберга. У нас есть Наташа Соколовская, у нас есть Оксана Кошелева, у нас есть еще ребята, я сейчас буду просто перечислять. Но у нас есть большая команда людей. Михаил Босин, президент клуба Висбора. Дай ему Бог здоровья. Вот. И это большая команда, которая все время работает, все работают на позитив. Все. Мы понимаем, что Харьков непростой город. Мы понимаем, что есть разные мнения, не надо закрывать глаза. Да? Но мы хотим сделать так, чтобы не разъединить. Мы хотим объединять понимаете, Мы прекрасно понимаем, что э, на фронте и по ту сторону баррикады э, воюют наши мальчишки, которые поверили, что здесь фашисты и хунта, и они тут, понимаешь, за свою идею так готовы жизни своей класть. И по эту сторону э, баррикады, естественно, это наши пацаны, которые борются с сепаратистами и так далее. Не дай бог это все придет в Харьков, и, не дай бог это ДНР, ШМНР, у нас начнется тут летать снаряды и взрываться. это вышло. Не дай бог. Но мы понимаем, что мы должны быть, э, как связу такое звено, где мы рану мы должны ее не разорвать еще больше, а мы должны ее залечить. Вот это вот обязанность сейчас людей культуры, людей, которые могут нести, так сказать, донести свои мысли через поэзию, через гитару, через рок, песни, через рэп. Вот это наша самая главная задача. Не разъединить, а объединить. Вот. Понимая, что против нас, так сказать, задействована очень серьезная информационная война. Мы же все это прекрасно понимаем. Очень серьезный задействованный механизм, который промывает мозги, и эта вся грязь уходит в душу человека, понимаете? Поэтому, поэтому будет все хорошо. Ну а теперь очень коротко да. об интересных случаях э, во время Исхара или это... Я думаю, что их было миллионы, но Ой, можно боже, же выделить что-то такое, что вот запало в душу. И... А вот Ох. в том-то году у нас было смешное, или та-там такой выступил паренек я... или девчонка. Я не, не могу рассказать, ладно, хорошо. У нас была, значит, такая вот на Исхаре дурка. Ну, дурки называют это, когда поет... Э, господи, ну, э, Чайхана. Вот у нас сейчас будет чехана, это э, семинар по фольклору. Ну, mm -hmm. там такой бы, все это очень смешно обыгрываться. Вот, и я помню, очень смешно, от чего просто лежала вся поляна. Значит, выходит такой дядька уже в возрасте, у нас там был Боря Филипский. И рядом с ним вот такой вот шкет. Ну, такой вот маленький такой был Саша Яковенко. Он, сейчас уже мужчина, взрослый, дети, то все. И вот они выходят и поют вдвоем так проникновенно. И песня называлась «Ты приходи ко мне в кочегарочку, и мы с тобой поговорим». Любовная песня. такой шкет и такой здоровый дядька. Все лежали. Но это просто нужно было видеть, как это все было сыграно, сделано, спето. Вот это такая, то, что я запомнил всю свою жизнь. Вот ну, их на самом деле много, но ну, сейчас вот то, что пришло в голову. А эмоциональный настрой, вот он важен перед выступлением? Либо когда берешь гитару в руки, аура и биополе сами настраиваются да, главное, чтобы, на волну? Главное, чтобы тебе не испортили настроение, чтобы вокруг были вот те люди, которые вот заряжены с тобой на одну волну, вот как Алена вот сидит, вот наша ведущая. Все, настроение шикарное, все, душа поет. Тогда попрошу песню в студию, раз, душа наверное, уже все, почти, но я думаю, что мы с Я хотел бы знать, что очень в Харькове есть просто замечательный поэт. Я просто, ну, просто полюбил этого человека. Вот. Он входит в союз писателей Украины, Микола Побылян. Вот он написал вот такие вот стихи. Я считаю, что это вот очень сейчас актуально вот для нашей жизни. Именно эти стихи. А ты такую ей любы, старчиху, что находить закутай и подай воды, и поделись, чем вродать. А ти таку в собі носи, отак, як серце носиш. Для неї в Господа проси, чого для себе просиш. А ти таку не проминай. Чини як гідно сину. На ноги став і піднімай, матусю, Україну. Попросім підкрий світ. Жук. Я хотел бы сказать, что вот мы... я два слова еще буквально, да? Mm -hmm. Вот есть такой рассказ про город Казирск. Татары приехали, порубали этот город Казирск, сожгли этот город Казирск, Ужас, что было, короче, это в те времена еще. Уехали. А жители города Козельска, оказывается, не всех порубали. Кто-то спрятался там в каких-то там пещерах, норах. Вылезли жители города Козельска, сделали засаду, поубивали всех этих татар. Вот. И отстроили город Казирск. Так вот мы... Это всю жизнь город Козельск. Вот я уверен, что как бы ни, что бы с нами сейчас не происходило, вот эти экономические кошмары, вот эти коррупция и прокуратура, и олигархи, и все, что и зарплаты убийственные, пенсии, мы все это прекрасно знаем и понимаем. Вот, все, что с нами там происходит, Украина не самостоятельная. Но мы поднимемся, мы встанем и мы пойдем. И Позитивное мышление Однозначно, имеем. да. Он, Он водил не их нет. по пустыне с Майси. 40 лет, пока м, ушло два поколения. Такое, наверное, у нас такая доля. Вот только 20, сколько там, 24 года у нашего. Ну да. Да? Значит, еще 16 лет и придут тех, кто поведет так, что нашу страну каким таким высотам. Мы верим, что все так и будет. Ну, песня, да. Называется «Останье Вершника», тоже Игорь Жук. Кому там вже знову плаче пісня, хто знов помер, хто випав із сідла, все менше нас на конях, а у після Останній я впаде в редемла, настане тьма ні проблиску, ні звуку, лиш день у день. Мов ніч лиш тінь у тінь, і надарем ти простягнеш руку, то все примаре вимерлих сторінь. І ти затиснеш пустку у долоні, І будеш мовчки плакати без сліз коли вночі косниць, що на коня ще хтось летить. Мов поїзд підукість, та вже нема, нема кому летіти, в порожніх сідлах врання сидить, яка ж, яка ж, заморська аква віта, ще хоч би сотню став воскресить. Нема, нема, пусті конячі спини, десь із кузні. Все ще чуди кле, якийсь коваль, напевно, що причине, хуя коней, і за пускає в степ, Якийсь коваль, напевно, що причини, хуя хоней, і за непускає. Браво, браво. И последний вопрос, ну, может, и не последний, как, смотря как ответите. Если люди не умеют петь, не умеют играть на гитаре, но творчески всячески открыты и хотят попасть на фестиваль, они могут попасть, Конечно, приехать. Конечно, все к нам, ребята, все к нам все к нам и на фестиваль Эсхар, и на конкурс Сад Шевченко. Это не важно, главное движение. Главное, вы все равно свое все найдут, понимаете? Обязательно. Ну что, у нас в клуб Висбора ходят люди, которые вообще не поют и не Это очень родные, очень любимые люди. Это здорово, что вообще есть такие люди. Не только все же должны быть поющие, должны быть еще и слушающие, и говорящие. Даже он что-то может свое сказать, такое, что ты никогда не слышал и не понимал. Это всегда чужой опыт, это очень интересно. Ну дай бог вам удачи в вашем... Простом, таком, казалось бы, простом, но таком да. нелегком деле. Я напоминаю нашим да. зрителям, что гостями программы да. отражения были Евгений Фридлянд, руководитель общественного да. движения Экополитика, БАРТ, и Алена Алмазина, общественный деятель, волонтер. Спасибо вам за участие. Два слова. Обязательно все на ЭСХАР. И обязательно 13 числа, кто не приедет на ЭСХАР, то в воскресенье Всего... в галоконцерт в оперном театре в Малом Зале. Приходите все. Придем. Всего хорошего. До свидания.